Константин Бальмонт. Прости. Кто услышал тайный ропот вечности, для того беззвучен мир земной. Чья душа коснулась бесконечности, тот навек проникся тишиной. Перед ним видения сокровенные, вкруг него безбрежность светлых снов. Легче тучек, тихие, мгновенные, легче грезы, музыка без слов. Он не будет жаждать избавления, он его нашел на дне души. Это в море час успокоения, это парус, дремлющий в тиши. Белый парус, в синих далях тающий, как прости всего, что рок унес. Как привет, в последний раз блистающий, чтоб угаснуть там, вдали, без слез.